к этому мы шли к победе целеустремленно да мы ждали этого мы не ожидали что одесса настолько будет э, упреться вот но мы все же добились своего. С Кивом мы играли в Днепре, минус 20 проиграли. Сейчас минус, минус 6. То есть мы сейчас потянулись и доказали себе то, что мы можем. Ну, вообще мы довольны, в принципе, и результатом, и игрой. Девочки старались, мы не, полностью, не в полном составе. У нас нет лидера, мы весь сезон играли без него. Я думаю, что если бы этот человек был, было бы немножко по-другому. Тяжело оценивать наш чемпионат. Мы сыграли 9, может быть, 10 игр за весь год. Это вообще ничего. Мало команд, не все могут участвовать, к сожалению. мы чуть-чуть поменяли нападение, убрали тюбик Наташу с задней, с задней линии и поставили туда Сашу Попенко. И помогала ей Катя Скакалина периодически. Как, как показал первый и вторую четверть, мы сделали ошибку, поставим Наташу на заднюю линию. Она не справилась с задачей. Да, мы встречались с Днепре, но в Днепропетровске мы выиграли. Мы там было легче. Здесь мы, наверное, когда больше расслабились. Да, но они, Одесса, очень сильный соперник. С ними было интересно играть. Спасибо Елене Георгиевне и Евгении Григорьевне за то, что мы выиграли. Это их заслуга.